В этом видеоуроке давайте рассмотрим, из каких частей состоит камин. Камин состоит из следующих основных частей. Это основание, топливник, дымосборник и дымоход. Давайте подробнее разберем эти части. Основанием считают ту часть камина, которая находится ниже топливника. Вот основание. Предпочтительно основание камина делать как можно ниже, для того, чтобы лучше прогревались нижние слои воздуха в помещении. Часто в основании делают дровник для размещения дров. Вот он. Также в основании иногда делают зольник для сбора золы. В основании также устраивают каналы для подвода наружного воздуха, необходимого для горения топлива. Такие каналы помогают избежать сквозняков. Обычно наружный воздух подводят в зольник или щель между футировкой камина и облицовкой. Но в данном случае вот у меня камин был с закрытой дверкой, поэтому я использовал вот такие гофрированные трубки. Их две штуки, диаметр у нее 32 миллиметра. Вот одна в одной части зольника, другая вот здесь. Их просто не захватил фотоаппарат. Они подходят прямо в зольник. Топливник в камине является самой трудоемкой в изготовлении и самой ответственной частью камина, так как в нем самая высокая температура. Вот он, топливник. Стенки топливника желательно делать из огнеупорного кирпича. Вот он, желтый. Под самая нижняя часть топливника, на нее кладут дрова. Он бывает как сплошной, так и с колосниковой решеткой. Вот. В данном случае он с колосниковой решеткой. Применение колосников дает более полное и равномерное сгорание топлива. Однако через колосник поступает очень небольшое количество воздуха по сравнению с окном портала. Это приблизительно от 5 до 10%. Стенки топливника делают как из кирпича, положенного плашмя. Вот как здесь показано. Вот кирпич плашмя лежит. Так и на ребро. Как вот в этом, как на этой фотографии. Вот здесь на ребро. Для повышения теплоотдачи камина за стенкой топки на ребро делают канал шириной 6 см. По этому каналу циркулирует комнатный воздух, и этим достигается дополнительный обогрев помещения конвекцией. Боковые стенки камина бывают как прямые, так и развернутые. Вот на данном фото стенки развернуты. Прямые — это если бы вот так было. Вот здесь показано. От развернутых боковых стенок камина тепло отражается в комнату. Вот видно, что идет в комнату. У камина с прямыми стенками часть тепла направляется в топку обратно. КПД у камина с развернутыми боковыми стенками немного выше. Также, если сделать топку в форме полуокружности, то отражающий эффект будет еще больше, как вот на этом проекте. Или, например, как у этого камина, сложенного пензенским печником Андрея Мыщенко. Задняя стенка у классических каминов с высоты 3-5 ряда наклоняется вперед, образуя так называемый каминный зуб или дымовой порог. Верхний ряд каминного зуба всегда выше перекрытия окна камина. Зуб предназначен для увеличения тяги и отражения тепла в нижнюю часть помещения. На разрезе видно, что зуб уменьшает сечение канала, а после окончания зуба канал резко увеличивается. Вот здесь вот сечение минимально, а здесь резко увеличивается. После прохождения зуба у дымовых газов снижается скорость движения, что приводит к разрешению в области выше зуба. То есть вот здесь возникает разрежение. Из-за этого перепада давления происходит подсос наружного воздуха,
в верхней части каминного окна, чем и предотвращается выброс дыма. Топливник сверху ограничивается зубом. Вот. Выше зуба уже начинается дымосборник. Вот эта часть уже дымосборник. Портал — это внешняя, в том числе и декоративная часть камина, обрамляющая топку. Портал состоит из каминного окна и, как правило, каминной полки, которую делают из кирпича, камня или дерева. Перекрытие каминного окна делают прямым или арочным. Наиболее простым является перекрытие по металлическому уголку. Вот показан этот уголок. Еще одним видом прямого перекрытия является клиновое перекрытие. Арочные перекрытия бывают лучковые, полуциркульные, двухцентровые. Ну вот здесь вот показан двухцентровый, то есть вот центр этой части, а вот это центр вот этого радиуса. Вот это полуциркульное. А вот эти, это арка трехцентровая. То есть вот этот центр вот этого радиуса, а вот эти центры вот этого радиуса. Ну и вот это фото трехцентровой арки портала. Дымосборник. Дымосборник служит для приема дымовых газов из топливника через хайло, образуемое передней стенкой камина и дымовым зубом. То есть вот между передней стенкой и дымовым зубом. Вот это вот хайло. Все выше это уже дымосборник. Стенки дымосборника могут быть как наклонными, когда происходит сужение постепенное дымовой камеры, постепенно переходящее к сечению дымовой трубы, так и прямыми. В этом случае дымосборник представляет собой прямоугольный колпак. То есть дымосборник может быть и такой. Здесь задвижку ставят. Ну и осталась последняя часть, составная камина, это дымовая труба. Дымовые трубы предназначены для отвода продуктов сгорания топлива из помещения. Для каминов трубу рекомендуют делать высотой не ниже 5 метров от пода. Трубы бывают кирпичные, металлические и керамические. Вот на данном фотографии представлена труба компании Шидель. Она набирается из вот таких блоков. Бывают также трубы с двумя каналами. Один, который предназначен для удаления дыма, а второй для поступления воздуха в топку камина. Самое низкое сопротивление отходящим газам у труб круглого сечения. Затем идут квадратные трубы, а затем уже прямоугольные. Из-за того, что в открытый камин поступает большое количество воздуха и температура в топливнике ниже, чем в печах, в каминных трубах вероятность возникновения конденсата выше. Чтобы этого избежать, трубы нужно утеплять. Вот здесь показана двухконтурная труба. Сердцевина у нее идет керамическая, потом идет утеплитель, а сверху это нержавеющая сталь.